играет на скрипке, скрипка звучит, как оркестр. И, расплываясь в улыбке, день поднимается с места. Ночь подала ему руку, нежно ее он целует, и, распрощавшись с подругой, на злую судьбу негодует. Ведь ночь, распрекрасная фея, мечтами его овладела. Давно он таинственно млеет от грации стройного тела. А тот, кто придумал все это, что вскользь мы зовем мирозданием, оставил им миг между тенью и светом, этим обрек на страдания. В назначенный час повстречаться зимой в половине шестого, нет времени налюбоваться и прошептать ей 3 слова. Им помощи нет ниоткуда, волшебник он вечный трезвый, и день в ожидании чуда ждет страницу ночь бесполезно. А ночь на луну подвывая рыдает косыми дождями, и день поутру замечает, что мир пропитался слезами, и сам он не в силах держаться. И снова дожди, непогода, но вечером можно прижаться к руке ее, к сердцу и года. А ветер на скрипке играет, и звезды горят в поднебесье. Если любовь вас кидает, то вам посвящается песня.